О, 38,4. Утром просыпаюсь где-то часов в 5 утра. И прям чувствую, у меня так... С чего все началось-то? Короче, вчера вечером перед сном... В общем, я заболел, ребят. Кашлять так больно. Блин, еще не видно ничего. О, 37,7. Вот. Будет видно. Нет. Температура, в принципе, невысокая. 37,6. Или 37,7 где-то так. Но в теле такая, знаете, слабость. Так поламывает. И горло вот в этом месте прям болит. Я уже выпил стакан. Надел, короче, лимон, имбирь намешал, все, выпил. Потом сходил, купил вот такой вот Орви флю. Самая дешевая. 149 рублей 4 пакетика. Я думаю, 4 пакетиков не хватит. Сегодня сейчас один выпью вечером. Завтра, я думаю, полегчает. У нас тут, блин, вся квартира болеет. У меня тут сосед тоже пришел. Такой, я болею. Такой, что-то прям, нет, не подходи ко мне. У меня грипп. Я такой, ну вот тебе раз, блин, грипп у него. А я-то от гриппа прививку сделал. Правда, в сентябре еще. Так, ну чё? Так, ну мне одного пакетика пока хватит. Пойдемте сейчас воды горячей сделаю. С чего все началось-то? Короче, вчера вечером перед сном, ну как обычно, я налил себе такого холодненького молочка, так думаю, сейчас бахну. Я такой выпил, и прям так хорошо, такое холодненькое, освежающее. И лег спать. Утром просыпаюсь где-то часов в 5 утра. И прям чувствую, у меня так... Вот это вот прям першит. И знаете, когда глотаешь, вроде бы нету боли. То есть это не гланды, а вот именно вот это вот горло. Ну такой думаю, ладно. Сейчас горячего чайка попью там. Попил, короче, чая с лимоном, с имбирем. А вот потом думаю, нет, надо сходить все-таки купить. Купил лекарство. И, блин, вырубило прям. Мерю температуру, блин, 37,6, 7. Вот, ну что, пошли. Сделаем чаек горячий. Короче, я лечусь народными средствами. У меня тут вот мед. Так, опа. Накладываем мед. Так. Смотрите, у меня есть морская соль. Беру вот столько морской соли. Так. Пищевая сода. Пищевая сода. Тоже немножечко, вот столько. Сюда. Ну и Орви. Закрываем. И наливаем кипяток.
достаточно полно, не надо. Так. Ну что, все, идем лечиться. Самое неприятное. А вы полощите рот солью, содой. Медочек. Мед хороший такой, прям черный, смотрите. Вообще не люблю болеть. О, слышали? Это там сосед кашляет. И вообще, чуть что начинает болеть, у меня чуть ли не паника, блин. Сразу начинаю читать, там чё, как. Блин, сладкий такой. Так, ну чё, попьем теперь наше лекарство. Так, Орвис Флю, давай, надежда на тебя, последняя надежда. Еще не хватало деньги тратить, блин, на лекарства. Вот как так? Всю зиму держался. В сентябре еще сделал прививку от гриппа. Думаю, все нормально пронесет. Вообще ничем не болел. В спортзал ходил, занимался он. Уже у меня 75 тренировок. С октября месяца. Но я знаю, у меня слабое место горло. Вот бывает такое, чуть холодненькой водички выпью и сразу начинает першить. Так я прям, бывало, выпью холодное, потом думаю, блин, горло заболит. Иду, бегу, сразу пить горячее что-то. И до сих пор проносило, но вот сейчас, вчера, блин, как вот выпил еще с таким этим удовольствием этого молочка. И спать пошел. И вот на тебе. О. Горячая зараза. Так, ну что, я думаю, надо оставить на потом еще чуть-чуть. Сейчас предлагаю смерить температуру. Сейчас ее собьем. Так. Ага. Так. Самое лучшее лекарство — это сон. Вот кашель, он такой, знаете, нету такого, что прям там что-то першит, там, вот когда кашляешь, вот так и горло так особенно не болит, вот когда кашляешь, вот прям вот в этом месте, прям так, как будто что-то отрывается там с болью. Такой сухой кашель.
Знаете, когда болеешь, вообще ничего не хочется делать. Сразу настроение какое-то такое непонятное. Ну и когда температура, знаете, оно так что-то прям так... Такое ощущение, что в теле такая какая-то печка, блин. Блин, не люблю болеть. Хорошо, что еще нос не заложен. Вот. Ну, он так чуть-чуть. Но дышать можно носом. Будем бороться с коронавирусом, чтобы он не попал в нашу Россию. Вот таким образом. Вправо 3 раза. Влево 3 раза. Обкуриваем коронавирус. Вниз, вверх. Коронавирус больше к нам не придет. Мы оградили обкуривание нашу страну, нашу Россию. Вот сколько держал сейчас. Минутки 3, может. О! 38,4. Охренеть, блин. Вот, при вас достал. Буквально подержал 3 минутки. Офигеть. Ах.